Всем привет, други мои! Я вышел на улицу, сегодня припозднился, без 5:02. Спешу пойти покушать. Китайский шведский стол на Пасьеска, надеюсь, он работает. Пойду проверю. И смотрите, какая красота у нас намечается. Тихоокеанские марши, фестиваль духовых оркестров во Владивостоке. Будут нас радовать неустанно. Сегодня 24 сентября. И вы знаете, моя первая мысль, когда я сегодня вышел из хостела: боже, какой кайф! Классно! Просто невообразимый комфорт температуры. Солнце такое жгучее, и не душно, и тепло. Ну, по ощущению, я вам скажу, сколько сейчас. Вот мои ощущения. Ну, градусов 25 где-то. Да, 25, может быть даже 26. Невообразимо комфортно. Идешь и такой кайф испытываешь. Блин, это не передать ни на одну камеру. До чего же комфортно в сентябре здесь. Какой шикарный ветер. И запах моря. Жаль, что ни одна камера не передаст этот кайф. Панорама на бухту Золотой Рог. А вот смотрите. Что это, паром какой-то двигается или что это? Походу это паром, Duwon Shipping. Или нет? Все, сейчас рванет. Мы состав его. Электричка. Все, пошел. Обожаю электрички, поезда, любой железнодорожный транспорт. Все, побежал. Панорама Владивостока. Да, будет у нас весело. Духовой оркестр будет играть до 28-го. Кинотеатр Уссури, старейший во Владивостоке. А Владивостоку в этом году 165 лет стукнуло. Младше Хабаровского на 2 года. Кто бы мог подумать, оказывается старше, да? Мечта Востока, восточная мечта, Eastern Dream. Ну точняк, сегодня же вторник, да, походу это паром. Южнокорейский, по-моему, даже, но врать не буду. Напишите, кто знает. Вид на морской вокзал, через него проходишь, там панорама красивая на бухту. Друзья, старейший памятник Ленину на Дальнем Востоке, 1930 год. Китайцы очень любят его, сюда группы сразу приводят, отсюда они начинают маршруты свои. Вот такой он, Владимир Ильич. Удачный памятник, ничего не скажешь.
А мне сейчас главное не обломиться насчет шведского стола. Вот. А то у них то ремонт, то закрыто. Там что-то 450 рублей, что ли, было. Сейчас зайду. Это улица Пасьецкая. Ну, сразу за Лениным. Пасьецкую переходишь. Да, вроде открыты. Пахнет вроде вкусно. Друзья, облом, короче, у них хозяин поменялся, она кричит: все, шведского нет. Друзья, облом, короче, случился, у них хозяин поменялся, она кричит: шведского больше нет. А пельмени по меню за 500 рублей заказывать я не хочу за порцию. Я что, дурак, что ли? У них шведский был за 450 рублей, а тут одно блюдо 400, 500, 700 рублей. Это южнокорейский ресторан. Короче, у меня есть вариант Б. На Светланской 3 есть шведский стол до 4 часов. Сейчас туда прогуляюсь. Найдем что-нибудь, с голоду не помрем. Такую панораму вам отсюда дам. С пригорка. Вот он, речной вокзал. Морской, вернее. Да. Красота, тепло, хорошо. Вон здание. Вот здесь вот тоже был шведский стол, но это во время ковида. Когда Юань People вообще сюда не ездили. И они, видно, как-то выживали. А потом тоже убрали его отсюда. Совсем не интересно платить а-ля карт за каждое блюдо. Совсем не интересно. Ну, китайцы ходят сюда. Вон они пасутся, памятника Ленину, потом сюда. Это улица Первая Морская. Ну, соответственно, дом 1. Отсюда вид шикарно на морской вокзал. Ну, туда дальше, если пройти, тоже будет море. Тут везде море. Владивосток, куда не идешь, все в горку. Куда не выйдешь, все к морю. Лето во Владивостоке, жарко. Не то что тепло, жарко. Гуляют они здесь прям такими плотными рядами. Да, что таскают по одному маршруту. Морской вокзал, памятник Ленину. По центру, короче, толкаются. Вот она, Первая Морская пошла, откуда я спустился. И вот это здание интересно, это бывший Гранд-отель. Вот этот. Здесь гамарник работал. Впоследствии репрессированный. А здание, по-моему, 902 года. Сейчас вам приближу, чтобы дорогу не переходить. Вообще, эта улица Алиутская была переименована в улицу 25 октября. Потому что 25 октября закончилась гражданская война. Войска, партизанские отряды Дальневосточной Республики вошли сюда в этот день, в 5-ю годовщину революции. И в этот день закончилась гражданская война официально. Вот такая вот этажерка побежала по Алиутской в сторону Светланской. Кстати, Светланская в первые годы, ну буквально первые, наверное, 5-6 лет своего существования, это центральная улица, она носила имя Американская. Американская была. Потом ее переименовали в Светланскую. По-моему, фрегат
Светлана был, врать не буду. Посмотрите, какой вид. Вот отсюда очень удобно ехать на Маяк. 59-й, 60-й, по-моему, 81-й. Остановка Серая Лошадь. Одноименное здание, вот это вот. Серая Лошадь. И, кстати, да, она пробыла Светланской вплоть до революции. Ну и потом кто-то гениальный предложил переименовать ее опять же в Ленинскую. Таковой она была до 92 года, когда улицы вернули ее прежнее название Светланская. Вот она пошла. И пересечение с Алиутской — это, пожалуй, для меня самое красивое место центра Владивостока. Я очень люблю именно вот этот участок. Вот они, сентябрьские петунии. Красиво здесь. Но я сейчас пойду к морю, там, где начинается Светланская, это налево. По-моему, это самая длинная улица Владивостока. Ну-ка, местные, напишите, прав я или нет. Боже, какой приятный ветер, теплый, летний ветер. Идеальная температура сегодня. Просто идеальная. Вот этот кусочек на пересечении Светланской-Алиутской. Какой же красивый. Цари успели отстроить за каких-то 50 с хвостиком лет. Вот она, самое сердце Владивостока, Светланская. 24 сентября 2025 года. Друзья, ну вот я дошел до сюда буквально за 5 минут. Светланская 3. Сейчас буду пробовать шведский стол. Цена халявы 380 рублей. Может, здесь еще лучше, чем в китайском. Фиг знает, сейчас сравним. Такой неизрачный вход, но кто знает, может там вкусно. Народу нет. Почему народу нет? До 4 вроде. Сейчас время 2:30. Не, ну так-то здесь приятно пахнет. И это что, тофу, салатики. Это мясо, курица, наверное. Вот что-то мясо, по-моему, курица или что. Вот это точно курица. Не, ну вроде как неплохо, что. На 400 рублей ты так не поешь в столовой. Ну все, сейчас буду кушать. Там шуршит картошечка. Короче, друзья, думаю, по-любому это 380 рублей стоит. Я взял курочку, там еще есть мясо, курица со свининой. И еще у меня одно блюдо не вместилось. Есть супчик еще. Я его пока не стал брать. Количество подходов не ограничено. С 11 до 4. По-любому лучше, чем столовая. В столовке, блин, 1/2 будет 300 рублей стоить. И очень удобно, что с 11 сразу поел, рванул куда-нибудь на русский. Не надо ждать до 12, как у китайцев.
Я ходил, ел. Ну, вообще пока впечатление хорошее. Сейчас буду дегустировать. Смотрите, сколько народу набежало. Целая очередь. Сейчас пойду за добавочкой. Короче, сходил, повторил. Так это выглядит. И вот это взял. Это баклажан, по-моему. Картошка, баклажан. Что-то я пропустил первый раз. Ну, я считаю, оправданно здесь. Вполне оправданно.